Всем привет! С вами канал Дарина Д. И сегодня я буду делать видеообзор на вот э, больницу для животных ветеринарную клинику вот, вы можете даже видеть по значку может у некоторых есть такое лего это мое второе лего, которое у меня вообще появилось вот и давайте же начнем с наших персонажей, которые здесь присутствуют, здесь есть Одна, ну как, один доктор. Вот. Я не знаю, как ее зовут, но не помню. Когда-то знала и забыла уже. Вот. А... а это Мия. Она здесь как бы медсестра, ну, помощник доктора. Вот так она выглядит. Обычной одежде. А, у доктора в руках, ну, ладно, точнее, в одной точнее руке, есть э, анализы, диагноз. Это, например, собачки, ну, как бьется у них сердце. Собаки и лошади. Или э, ежика и лошади. Вот так можно сказать. Э, на ней есть э, вот такая вот шапочка. Очень красивая для доктора. И еще вот... Я не знаю, как эта штука называется, которую слушать надо. Ой, перевешивает. Короче, я ее пока. Сейчас я ее поставлю. Вот, а также еще у них есть собачка. Вот она. Она у них больная, Ну, заболела немножко. Поломала лапку. Она на ней не может ходить, передвигаться, поэтому ее перевозят. На вот такой вот маленькой тележечке. Коляске даже, можно сказать. Она вот с бантиком таким розовым, красивым. Так, еще. Здесь есть в клинике два таких вот отделения, сама клиника и здесь э, для животных э, место для отдыха, ну там где они живут. Это для, здесь для двух животных, ну для двух типов. Это я потом вам расскажу. Ну уж нет, это будет самая первая часть нашего рассказа, но пока я, пусть они здесь стоят, я подвину, посмотреть поближе. Итак, что здесь есть? Здесь есть две игровые зоны. Вот игровая зона маленькая и большая. Здесь живут питомцы лошадь и ежик. Давайте посмотрим, что здесь. Здесь есть такая, такой вазончик зелененький с землей, и на нем растут э, желтые цветочки и жучок там маленький. Здесь еще есть золотой краник, как... У... Ну, короче, вы поняли. Я не буду говорить фамилию, ну, ладно, скажу. У Януковича. Золотой туалет, но здесь золотой кран. Здесь есть тоже красный жучок на двери в стойло лошади. Ну, я вам потом про лошадь покажу. Ну, да, расскажу, что внутри там будет. Просто сейчас это не нужно делать. Здесь есть решетка, там, где сидит, живет ежик. Вот здесь есть комбикон. Вот такой. И там вот есть дверь. Мы входим через дверь стойла лошади туда внутрь. То есть вот. Вошли. Здесь стоит лошадь. Прекрасная лошадка. Отцепись. Давайте же я вам про нее расскажу. Вот. Эта лошадь зовут Ребекка. Я ее так назвала. А вот ежику вы должны дать имя. Вы. Я хочу выбрать с комментариев, какое имя будет лучше. Подходить к ежику. Я его вам потом покажу. Это Ребекка у нас такая. У нее два бантика, здесь один такой фиолетовенький, а здесь на хвостике, ой, на хвостике розовый, такой. У меня много розовых бантиков, ну, осталось четыре, было много, был такой один фиолетовый, осталось много, ну, не, не совсем много, четыре розовых, почти одинаковых, ну, один отличается. И у меня, короче, их есть много, потому что они, ну как, даются почти к каждому набору. Вот. Вот я не знаю, что это такое за такой поясочек. Пока сюда поставлю. Там вот внутри вы видите такой э, ящик. Возле него стоит, я не знаю, что это. Либо там таблетки специальные. Вот здесь они тоже стоят, кстати. Ээээээ, либо... Um, Какая-то вода. То есть вот так. Дальше здесь вот есть. Как вы видите, та же самая бутылочка с таблетками. Там комбикорм. Я вам уже его показывала. Здесь э, лежит э, расческа такая, чтобы расчесывать гриву. Это насчет этого я не знаю. Что это такое? Вот. Если вы знаете, напишите в комментариях. Я просто не знаю, что это. Это мелкая деталь какая-то. Либо это какой-то укол специальный. А нет, я, кажется, догадалась. Это мешочек со льдом. Дайте же я вам покажу, продемонстрирую на нашей Ребекке. Вот, здесь есть у нее дырочка. Мы вот так вот и туда поставим. И вот, лед. Все нормально. Ну, то есть, подложить, если будет сильно горячая голова, чтобы ничего не случилось. И ежику тоже можно такое же положить. Давайте же оденем ей эм, бантик. Вот, как я уже сказала, это мешочек со льдом. Вот это вот, чтобы причесывать гриву, спину, там, всякое такое. А вот вот эта вещь, я хочу, чтобы вы мне написали, либо это соска для... для нашего ежика, который вот смотрит на нас. Или или что-то еще я точно не знаю а вот вот там вот лежит или термометр или еще что-то или тест какой-то ну что-то чтобы показать правильно и чувствовать не знаю ну в лего может быть все в общем ставим назад а нет не совсем назад ставим еще у нас здесь есть э, внутри у отделения Ребекки. Вот здесь вот такие вот всякие вещички. Ну здесь будет не очень хорошо видно. Так, давайте я вам попробую показать. Да, вот здесь есть э, сена. Э, чтобы слушать, как дышит. Щеточка для того, чтобы чистить, там аптечка и это лопата. Нет, это не лопата, вот там вот лежит, а вилы, вот. Все, здесь, здесь, кстати, может быть, морковка, помню, была. И вот дверь открывается и закрывается, все нормально. А лошадь наша, Ребека там, здесь хозяйничает. Вот. Это видео я выложу 29-го, если у меня ничего не заглюкает, то... Помню, может, вы замечали, что у меня не было два дня видео из-за того, что у меня глюкнул YouTube очень сильно причем. Потому что я там хотела выложить видео, одно видео что-то застряло. Я его снимала давно, но оно не выложилось, у него что-то оно заело, и у меня писалась работа YouTube завершена. Звит или окей, ну короче, все такое. Думаю, у вас была тоже та же проблема, и так было два дня. И на этот день сегодня я в школе только включила Удалить вот это видео, которое не смогло загрузиться. Но ну, я его тоже тогда пробовала, но от, отключалась. И в школе мне его получилось удалить, и все, у меня ничего не глюкало. Я опять снимаю видео. Вот здесь есть столик, э, здесь, по-моему, специальный корм для лошади или специальное молоко или лекарство. Здесь есть стена для того, чтобы кушать. Тоже окно большое есть вот и дверь. Дверь. Ой, ну короче, в общем, заходим. Здесь живет ежик. Вот мы зашли, мы его столкнули, ну нечаянно это было. Ежику придумать имя, сейчас я его вам покажу. А вот у него здесь есть сена тоже. Мне него это хватает почти на два дня. На целый день хватает, да. Морковка еще есть. Но ну, если с морковкой, то это хватает на два дня полностью. Вот. Решеточка. Ну, здесь заборчик очень красивый. И давайте же я вам покажу ежика. Вот так выглядит ежик. Э, я думаю, назовите как-то. Я не думаю, чтобы это... Ну, это может быть девочка, может быть и мальчик. Просто если вы напишите имя мальчика, красивое очень, то я поменяю бантик, может быть, или вообще сниму. И вот покажу сейчас без бантика. Может, вам без бантика лучше фантазия будет. Вот. Лучше все-таки без бантика. Придумайте, пожалуйста, имя ежику как вы хотите его назвать. Я посмотрю. Это будет мальчик, он один будет у нас. Все остальные тут девочки. Один мальчик, ежик. Придумайте ему очень красивое мальчачье имя. Я думаю, вы умеете найти в интернете или еще я выберу. Даже пусть мне моя одноклассница Ира придумает несколько. Просто она самый частый человек, который заходит на мой канал я просто постоянно вижу ее комментарии, другие мне не пишут, и я хочу, самое главное, чтобы вы мне писали комментарии. Может, лайки не обязательно, но те, кому понравились, ставьте, если... Ну, дизлайки, если вам не понравилось, то лучше не ставьте, просто я... Ну, мне неудобно, я могу вообще... Если мне будет дизлайков больше, чем лайков, то я... Просто не буду больше снимать видео. Зачем мне снимать, если вам не нравятся мои видео, и мне будут ставить дизлайки. Просто как-то не хочется. Я, у меня уже будет, наверное, 50 видео скоро на канале. И я не хочу просто так. Просто, чтобы у меня за видео ставили лайки. Вот даже когда я снимала про кукол Монстр Хай, мне ставили дизлайки уже там три или два дизлайка, и мне просто это не очень нравится. Мне просто сегодня такой очень плохой день получился. Это началось со школы. И вот, давайте я быстро вам расскажу. Вот, короче, придумайте ему имя. Вот он там сидит. Вот такой уголок для отдыха у них есть. Так, в следующей части я сегодня же сниму, просто я уже не успеваю. Я сегодня же сниму и выложу после этого видео э, про саму клинику. Она просто очень интересная, и про нее долго рассказывать. Там куча всяких предметов. Я не хочу, чтобы длинное видео получилось. Я уже опаздываю на свои занятия, давно опаздываю. И так получилось. Ну ладно, всем пока. С вами была Дарина.